Всем доброе утро, дорогие друзья! Сегодня мы приехали в село Вильгард на установку печи в новую баню. Сейчас дождемся грузчиков, потому что печь очень тяжелая. Нам помогут ее сюда занести и начнем монтаж. Ну и как всегда, обо всем по порядку. Ну вот и наш объект, очередной баня. Мы открыли фронтон с той стороны, чтобы залезть на крышу. Так, значит, вот здесь будет стоять печь. Мы сейчас отпилим еще один брус для того, чтобы занести и установить здесь печь. Вот. Ну и, соответственно, расширим это пространство, потому что потом приедет печник и будет устанавливать портал кирпичный здесь делать. Это у нас, соответственно, самопомывочная. Вот такая прекрасная баня. Евгений Валерьевич, здрасте. Доброе утро. Сейчас все замерим, распилим, выпилим и начнем монтаж. Так, ну что, вот мы занесли печь. Сегодня у нас установка печи Флагман 20 ЗК, закрытая каменка. Конечно, очень сложно ее заносить, так как данная модель печи и каменка неразборная. Поэтому, приобретая такую печь, заранее продумайте, как вы будете ее заносить. Она ни в двери, никуда не влезает. Пришлось расширить портал. Ну, печник уже сам повыше портал просто поднимет немножко и все. Как-то так. Начинаем монтаж. Так, ну что, вот мы пропилили отверстие под ППУ. Ну и хочу показать, что бывает, когда строители бань, ну, как сказать, не то, что они неправильно что-то строят, они просто не знают, где будет выходить печка, и поэтому вот балки, все вот эти перекрытия находятся все очень близко. Придется сейчас вот эту часть, на эту часть прикрутить лист фосфана. Ну, то есть изолировать ее целиком. Ну и здесь по низу пройтись, потому что все очень близко будет находиться. Вот как-то так.